В 1719 году Даниэль Дефо написал свой знаменитый роман «Робинзон Крузо». Все вы его, конечно, читали. Вы помните, что Робинзон прожил на необитаемом острове 28 лет. И все это время он стремился покинуть этот остров и вернуться в цивилизованный мир. Все это время он пытался построить лодку для того, чтобы уйти с острова. В конечном счете, после 3 попыток это ему удалось. Сегодня мы вам расскажем о человеке, который тоже строит лодки. Но строит он их для того, чтобы в одиночку отправиться в бесконечный мировой океан. Вот в этом, пожалуй, разница между нашим героем Виктором Языковым и Робинзоном Крузо. Но, наверное, не только в этом. Давайте поговорим с ним непосредственно. В ноябре курортная Лазаревская живет как бы в своем собственном, отдельном времени, которое почти не движется, потому что ничего не происходит. Местные жители в этом своем времени стараются двигаться как можно меньше. И, взяв в руки для приличия удочку, сидят и медитируют, глядя в море. Мастера Лазаревской верфи задумчиво созерцают свои недостроенные лодки, которым, скорее всего, стоять в Эллинге еще долго. Осенью 96-го года число яхтсменов в гонках, опоясывающих земной шар, приблизилось к 300. Такого еще не бывало. На кругосветку Венди Глоб вышли 16 одиночек. Океанские гонки яхтсменов-одиночек – это тяжелейшее испытание и для человека, и для лодки. Мы не рассчитывали найти на казенной верфи спортивную яхту океанского класса. Пока можно только надеяться, что когда-нибудь здесь будут строить такие лодки. Но они все-таки строятся в Лазаревском, совсем неподалеку. Укутанный в сонную атмосферу уже существует пока еще как бы домашний центр изготовления яхт мирового класса. И мы вот-вот встретимся с лодочником. Ну вот и он. Виктор Языков, первым из российских яхтсменов, примет участие в гонке одиночек. Это Around Alone. Старт 26 сентября этого года в городе Чарльстоун, штат Южная Каролина, США. Виктор Языков заявлен на лодке собственной постройки. Для тех, кто любит яхты. Мы оказались на лодке буквально через 5 минут после встречи с лодочником. Нет, ей-богу, на это нельзя смотреть без слез умиления. Как он ее любит, как он ее холит. Но лодка действительно хороша. Делать красивую яхту еще красивее. Уже по ходу проектирования и мы в конце концов решили сделать этот качающийся киль и сместить его далеко в корму. Поэтому у нас центр тяжести, в общем-то, немножко сместился в корму. Ну, немножко, может быть, даже прилично. А в чем все-таки преимущество перед килем обычной системы? Не надо лишнюю воду брать. Это нам как минимум тонну воды, дополнительный груз брать. Мы экономим граммы, а потом берем тонну воды, закачиваем на яхту. Зачем это надо? Получилось меньше тонны вес. Да, это уникальный, конечно. Для таких размеров яхты вес меньше тонны. Чем легче яхта, тем быстрее. Вот здесь вот будет переборка стоять. Здесь люк будет стоять, закрываться. И все. Вот это вот уже кокпит, где можно будет гулять, ходить. Вот тут руль навешивается. Здесь румпель будет. И вот в случае необходимости можно будет управлять. Ну, это редко происходит, в общем-то, в таких гонках.
Если ты выплывешь, то будешь морской кошкой. Усы тебе разгладим. Наверное, это так здорово, когда все получается. Знать, что построил именно то, что хотел. Вот о чем он сейчас думает? О том, сколько труда вложено в это. О том, сколько лет он к этому шел. Или, может быть, уже о предстоящей гонке. А мы даже и не спросили, как он назвал свою лодку. Wind of Change. Вот это у Scorpions есть песня «Ветер перемен». Это прекрасная песня вообще. Меня она просто поразила сразу. Это музыка вообще, все. Она была посвящена как раз падению Берлинской стены. То есть тут все настолько сходится. Я когда услышал эту музыку, я вообще песню, я был растроган просто до предела. А потом, когда узнал еще название, то тут, конечно, уже не оставалось никаких сомнений, колебаний, потому что для того, чтобы найти хорошее название для яхты, тут иногда жизни мало бывает. Да, с этим трудно не согласиться. Сейчас действительно все так быстро меняется. Каждый год, ждем год, каждый день. И ветры перемен надувают наши паруса. Если ты раньше только мечтал, то теперь пришло время расправить крылья своей мечты и кинуться в теплые восходящие потоки. Виктор все не отпускал нас от своих лодок, хотя уже давно стемнело. Правда, мы особенно и не рвались уходить. Хотя знали, что мама дома готовит ужин на всех. О своих лодках он может говорить и говорить. Это какое-то чудо, я бы сказал. Нечто такое, что всегда является хотя бы отчасти чем-то сверхъестественным. Настолько это чудесно. Первый раз, я помню, мне было, может быть, лет 10, не больше. Как-то случайно я попал на лодку. Это был однорукий рыбак. Но, видимо, все-таки в душе у него было очень много романтики. Он поставил на лодочку парус, и мы двигались по воде без всякого усилия. Это было какое-то чудо. Вот у меня это ощущение до сих пор сохраняется. Наверняка он прибегает сюда и в неурочное время. И каждый приход – это встреча с любимым существом. А лодка – это живое существо. Как море, как все вокруг нас. Жизнь, судьба, счастье – это каждый понимает по-своему. Когда утром бежишь вдоль моря, об этом особенно хорошо думается. Утро вообще время надежды и оптимизма, поэтому лучше просыпаться на восходе. И в жизни. Чем раньше проснулся и побежал к цели, тем больше шансов, что твоей жизни хватит, чтобы до этой цели добраться. Виктор бежит к своей, уже лет 40, пожалуй. Но жизнь впереди еще длинная, и целый день впереди, за который можно так много успеть сделать. Хватит мечтать, пора окунуться в дела, как в ледяную воду. Мы поднимаемся в горы, чтобы узнать еще об одной особенности того, как строятся лодки Виктора. Кавказские горные леса над Лазаревским уникальны тем, что они состоят в основном из ценных пород. Это дуб, бук, платан, орех, каштан. Причем каштана здесь примерно 60% российских запасов, а это огромное богатство. Очевидно, и Лазаревская верфь в 30-е годы была устроена здесь по этой причине. Вот мы и на месте. Серьезные ребята. Где хозяин? Леша, привет! Смотрю, труба дымит, значит, хозяин должен быть здесь. Вот этот барбос, красавец, Уран. Это вообще зверь. Здешний лесник Алексей Польянов, кстати, бывший член сборной СССР по современному пятигорью, наверняка мог бы многое рассказать о своем лесе. Не, вы недалеко здесь подняться. Здесь дубки хорошие стоят, вот вот прямо наверху.
Но нас сейчас больше всего интересует каштан, а Виктор, как мы поняли, знает о каштане абсолютно все. Ведь он здесь родился и живет в доме, который его отец построил своими руками именно из каштана. А Виктор из каштана строит лодки. Да что мы все лодки да лодки, великолепные океанские яхты. Вот он, каштанчик. Начинается. Довольно много каштана. Чаще всего каштан как раз на склонах скапливается в таких небольших ровных участках. Вот тут сколько его собралось. Вот эти колючие шишечки раскрываются сами, и каштан легко можно добыть. Да, колется он здорово. Особенно неприятно, когда вот эти мелкие иголочки обламываются и остаются под кожей. Тогда это долго потом они вылазят оттуда. Поэтому редко кто берет в руки, кто знает такие вещи. Вот она уже пустая. Такая вот красивая, с листиком. Тут мы не удержались и вспомнили о корсиканских каштанах. Да, на Корсике его используют как добавку в кулинарные изделия. В хлеб испокон веков пекли тоже. Применяли. Одним из основных пищевых продуктов. Каштан также является для местных аборигенов, для черкесов, адыгейцев. Наравне с кукурузой, которую они выращивали. Они сейчас заготавливают впрок на зиму очень много каштана. Для того, чтобы червь не побил орех, его прокапчивают. И копченый каштан сохраняется очень долго. Потом они его размачивают и варят суп. Прекрасная пища. Уже давно существует такое правило, что каштан нельзя рубить на корню. И только те деревья, которые уже упали, разрешается брать для того, чтобы использовать их древесину. Рубка каштана на корню давно уже запрещена, естественно. Вот. Но браконьерство процветает и в довольно приличных масштабах. Хотя в последнее время немало людей уже наказали за это дело. Но обычно деревья падают зимой, когда сырой мокрый снег налипает на ветвях и сильный ветер. Вот видно, как его вывернуло. С корнями прямо. Даже самые мощные деревья не выдерживают таких нагрузок. Вот мы уже забрели на старое черкесское кладбище. Вот эта могила, на которой обычно сложенная из плит песчаника, всегда садят дерево во время похорон. И дерево, которое вырастает на этом месте, как бы говорит уже о времени захоронения. Этот каштан, который вы видите, уже упал и сгнил, я думаю, был посажен около 2 веков назад, наверное, не меньше. Вы обратили внимание, с каким уважением прозвучал рассказ о коренных жителях Северного Кавказа? Вот уже 2-е столетие русские Новороссии и Екатеринодарской губернии живут бок о бок с адыгами, черкесами, балкарцами, кабардинцами, ингушами, дорожат их дружбой, уважением, интересуются культурой соседей, перенимают массу полезных навыков. Вот такие крижи как раз годятся для дела уже. Зачастую они довольно долго лежат и ждут, пока их найдут. Я имею в виду, найдут те, кто сумеет их взять. Потому что из таких мест очень трудно добывать лес, вытаскивать эти стволы. Тут нужно особое мастерство для того, чтобы их вытащить до нормальной дороги. Но увидеть кряж — это еще не все. Надо
убедиться в том, что древесина у него внутри соответствует тем довольно строгим требованиям правил Ллойда, которые в себя вобрали многовековую практику лучших корабелов мира. Чтобы убедиться в том, что древесина здоровая, надо, конечно, посмотреть, что там внутри. Лев Николаевич Толстой давным-давно еще говорил, что русский мужик владеет топором, как волк зубами, который одинаково ловко ловит ими блоху и перекусывает толстые кости. Правила Ллойда написаны очень четким, лаконичным языком. И пороков древесины множество, но там сказано, что древесина должна быть прямослойной, без сучковой гнили. Вот как раз то, что примерно мы видим сейчас здесь. Это абсолютно чистая, здоровая древесина. Свою знаменитую деревянную яхту «Лагуна» Виктор строил 6 лет из каштана. Почему? Потому что из традиционных судостроительных пород дерева даже знаменитые дуб и тик по многим важным для корабелов показателям уступают каштану. Правда, его надо долго вымачивать, чтобы удалить красящие вещества, потом долго высушивать, чтобы удалить лишнюю влагу, потом, короче, в этих нынешних лодках Виктор использует каштан в виде шпона. Теперь можем наглядно видеть, как у нас сделан корпус яхты, обшивка яхты непосредственно. Центральный слой бальса, которая создает, она самая легкая и создает нам необходимую толщину. Бальса оклеена шпоном каштана, который постепенно от мягкой и легкой бальсы дает нам переход к очень жесткому и прочному углепластику. Вот здесь у нас в середине бальса, из которой Тур Хейердал строил свой знаменитый плот Кон-Тики. Вот она, бальса. На нее наклеен шпон каштановый. Это уже наш знаменитый каштан. И уже сверху он наклеен углем. Это самый современный и прочный материал, который есть. В нашем проекте интересным образом сочетаются самый традиционный судостроительный материал – древесина. И самый современный, из которого строят космические корабли, это углепластик. И вот тут, выбрав момент, мы задали вопрос на засыпку. Скажи, что такое счастье? В мореходке я построил шверботик небольшой. Вот, и когда выходил на воду, и ты чувствуешь шум воды, движение, все, вот, что связано с парусом, с этим вот свободным скольжением по воде, просто такое ощущение испытываешь, что не просто хочется, а на самом деле смеешься от счастья, человек смеется. Это очень нечасто случается с людьми, чтобы человек смеялся от счастья по-настоящему. Вот это как